Wonder was the secret chord, but David play and they pleased the Lord. But you don't really care for music, yeah. Songs like this they fall, they feed the man who Fall and the man. Здравствуйте! Обращаемся к вам, чтобы вас сердечно поздравить. Послай искренние улыбки и пожеланиям ученикам, преподавателям, а также всем жителям города Кривирова. Pracy pomiędzy naszymi przykrodnie. Prezentwa mięci łódskiej spędzonej prawem wyglądając zdjęcia. Gratulujemy organizacji ósemnej rocznicy urodzin Waszego wspaniałego łatwy Szerwczelki. Dla nas najważniejszym świętem w tym roku będzie kanonizacja naszego patrona papieża Jana Pawła II, która odbędzie się 27 kwietnia. Pozdrawiamy Was wszystkich! Вас приветствую учителя и ученики Вильнюсской школы имени Софьи Ковалевской. Мы находимся у памятника великому украинскому поэту Тарасу Григорьевичу Шевченко, который был открыт 3 сентября 2011 года. Тарас Шевченко в те, кто связан с Вильницем. С Вильном именно здесь он учился живописи с 1829 по 1831 годы. Именно здесь себя он почувствовал художника. Буквально через несколько метров начинаются дворики знаменитого Вильнюсского университета, где учились Тарас Шевченко, Адам Мицкевич, Янка Купала, Юлиуш Шловацкий и многие другие известные люди. А в 2006 году в Вильнюсском университете была открыта именная история Тараса Шевченко. На старые исторического факультета свободное мира и Академия в этом горя. По старинной Вильнюсской улочке пелеска Фарива называлась замкнуть установлена мемориальная таблица на доме номер 10, где два года жил Тарас Шевченко. Тарас Григорьевич Шевченко провел в Винесе несколько лет своей жизни. Литва и Вильнюс часто упоминаются в его творчестве и письмах. Его имя носит одна из улиц литовской столицы. Шевченко связал наши тогда и наши народы. Мы рады передать.